Так, друзья, всем добрый день. Итак, наш камин уже подрастает. Запилили мы сегодня наш каминный зуб. Сделали внутреннюю футуровку. Сделали наши ниши. С одной стороны, с другой стороны. Как всегда, все углы, полки, арки выделяем сколкой. Что камин наш растет. У нас идут дожди. Русскую печку тоже немного подросла. Свод будем завтра засыпать песочком. Все подсохнется, помоется. Будет красиво. Трубу еще не приступали даже обкладывать. Идут дожди.